Партнерские сувязи и сябровства. У Бресте проходят Дни культуры Калининградской области. С какой программой приехали артисты, доведаемся с наступного материала. Хотя сябровские и побросимские сувязи помеж Брестской и Калининградской в области не спынялись, такие Дни культуры самого заходнего региона России у нас проходят у першиню. Три дня на разных плясовках областного центра с концертами будут выступать своршие коллективы Калининградской области, доброведомые не только в своем регионе. Наши друзья из Калининграда приехали с массой таких взаимовыгодных предложений, ну, тоже в области культуры, потому что в делегации прибыли и директор Калининградской областной филармонии, также и ведущие руководители коллективов Калининградской области. Ну, и я думаю, что за эти три дня мы найдем много точек соприкосновения. И думаю, что мы еще обогатим не только, не обогатимся не только культурой Калининграда, но и надеюсь, что в дальнейшем мы покажем нашу Брестскую область также на площадках Калининградской области. Калининградский областный оркестр русских народных инструментов. Вокально-хоровая группа «Бурштинная лира» при храме Андрея Першозванного. Солисты ансамбля пограничного и Балтийского флоту и иншие коллективы на протягу трех будут радовать Брестского глядача. Хотя все запланованное в особе уже все гостям не удалось. Мы очень долго готовились к этим дням. К сожалению, не все нам удалось сделать то, что мы хотели, потому как культура, культурная жизнь в Калининградской области очень многообразна, многогранна, и мы хотели бы со всех сторон показать культуру нашего самого западного региона России. Мы, к сожалению, не смогли привести произведения наших уважаемых художников, которые здесь были заявлены. Гала-концерт майстров эстрада Калининградской области отбудется 2 листопада на сцене Брестской филармонии. Юрий Петр, Василий Полховский, областные новины, Брест.